11 августа в 15 часов в выставочном зале Феодосийского музея Александра Глина состоится торжественное открытие выставки «Солнце, море, ветер. Крымские акварели» Ольги Фединой. Ольга Викторовна Федина – одна из наиболее ярких современных русских художниц, работающих в технике многослойной акварели. Ее акварельные пейзажи и натюрморты неоднократно были представлены публике на выставках в Москве, Санкт-Петербурге и других городах России. Крымские работы Фединой напоминают о той стране, которую так четко описывал в своих произведениях Александр Глин. Сотрудники Глиновского музея приглашают на открытие экспозиции всех тех, кто неравнодушен к живописи и рисунку. Вход на презентацию выставки будет свободным.